Самое проблемное место в кроссовках всегда это пятки. В данном случае подклад не заканчивается на подлочнике, а идет полностью по кроссовке шнурком. Подстарываем только место то, где идет под загибку, где будет. Делаем шаблон. Вырезаем, в данном случае используем материал искусственная замша. Приклеили и сшиваем. Вклеиваем новый поролон на место. Все, мажем. И начинаем укладывать наш задничек. Готовы наши кроссовки. Вот вид сбоку, все пришито также выворотным. Вот такой результат внутри. Все ровненько, гладенько и главное без дырок.